В эфире новости, в студии Анастасия Кобызева. Здравствуйте. Вот главные темы. Курс на поправку. 65% от общего количества заболевших COVID-19 в регионе выздоровело. В России разработали новые стандарты по летнему содержанию автодорог. Что изменится? Пьянство и работа на производстве – вещи несовместимые. Сколько сотрудников подразделений «Алроса» уволили за вредные привычки? – 65% от общего количества заболевших коронавирусом в Якутии полностью выздоровело. Это хороший показатель. За сутки из стационаров выписались 133 человека. Об этом сказал глава региона в ходе очередного брифинга. По словам Айсена Николаева, меры, принимаемые на местах, являются достаточными и в скором времени должны привести к положительным результатам. Глава региона призвал жителей республики не забывать про соблюдение профилактических мер и элементарных гигиенических норм. Особенно ответственно относиться к внутрисемейным контактам. К сожалению, к большому сожалению, на сегодняшний день могу сказать, что порядка 60 с лишним процентов заболевших – это внутрисемейные контакты. Это родители, дети. И вот как раз внутрисемейные контакты, которые происходят, они приводят к тому, что заражаются. Причем заражаются вот не только дети и родители, например, но и взрослое наше пожилое уже население, дедушки, бабушки. Есть семьи, в которых по 7-8 человек вот сейчас заболевших. Вот это, еще раз говорю, говорит о в том числе и несоблюдении тех правил, которые люди должны, санитарно, которые должны соблюдать дома. Поэтому я прошу жителей республики, особенно в тех районах, где у нас напряженная эпидситуация, вот эти меры необходимости очень четко выдерживать. За минувшие сутки же в Якутии выявили 91 случай коронавируса. Это максимум за последние 2 недели. 70 заболевших в Якутске, по 4 в Мегино-Кангаласском, Намском и Усть-Алданском районах. 3 случая в Ленском районе, 2 в Верхневилюйском, по 1 в Амгинском, Вилюйском, Горном, Тампонском районах. 5 детских и спортивных учреждений появятся в Якутии в этом году в рамках нацпроекта «Демография». Детский сад на 240 мест построят в селе Сунтар и на 280 мест в Нюрбе. В столице региона на улице Автодорожная, 68 появится детский сад и ясли. Спорткомплекс с плавательным бассейном построят в поселке Нижний Вестях, а в селе Бердигистях появится многофункциональный спортивный зал. В Москве стартовала акция «Спасибо врачам». Организаторы разместили в столице несколько арт-объектов с почтовыми ящиками. Так горожане смогут поблагодарить докторов за их работу в период эпидемии коронавируса, отправив им письмо с теплыми словами. Сотрудники медучреждений получат открытки в День медика 21 июня. «Как страна благодарит своих героев» в материале Максима Кардозо. Искусство в массы и в знак благодарности. По всей стране начинают возникать подобные уличные арт-объекты. Таким образом, молодые художники говорят спасибо врачам. Этот мурал появился пару дней назад в Новгороде. Вчера было принято решение немножко изменить размер, потому что на макете сама девушка, она была чуть меньше по размеру, но мы поняли, что листва будет перекрывать эту красоту, и поэтому чуть увеличили, подняли, и в ходе нанесения макет был изменен. Врачи вдохновляют художников по всей стране. Это мурал в Омске, граффити в Пскове, вот кадры из Мариэл. В Екатеринбурге на днях запустили акцию «Доктор, теперь вы к нам», в рамках которой городские учреждения культуры бесплатно приглашают врачей после окончания пандемии на спектакли, выставки и концерты. Мы раздадим 10 тысяч сертификатов медработникам города Екатеринбурга. У нас есть договоренность с Министерством здравоохранения о том, как мы это будем делать. Мы их раздадим, и дальше доктора, медсестры, нянечки, смогут зайти на специально созданный сайт и выбрать, куда бы они хотели пойти. По каждому сертификату будет доступно 6 билетов каждому врачу. Есть аналогичные проекты, связанные с сферой услуг, это рестораны. Но они не благотворительные, они призывают приобрести подарочный сертификат и поддержать рестораторов. А вот в Якутске врачей кормят бесплатно. В республике еще весной стартовал добровольческий проект «Поправляйся», в рамках которого предприниматели обеспечивали горячими обедами сотрудников местных больниц. Таким образом, бизнесмены и общественники решили поддержать людей, которые 24 часа в сутки борются с коронавирусом. Горячий обед состоит из сета готового, то есть это горячее второе, салат и выпечка.
Все продукты у нас проходят тщательную сертификацию, все подтверждены необходимыми документами. Контроль качества идет от начала закупа до хранения, приготовления и доставки. В Якутске с начала года прошло сразу несколько акций в поддержку врачей. Медикам раздавали продуктовые наборы, привозили бесплатно чистую воду. И вполне вероятно, что в скором времени активно подключится и творческая интеллигенция. И тогда мы увидим новые яркие проекты, призванные сказать спасибо врачам. Максим Кардозу, Джур Березкин, Москва, Якутск, Екатеринбург. Абитуриенты в Якутии смогут онлайн подавать документы для поступления в колледжи. Сделать это можно с 20 июня через портал образовательных услуг республики. Для этого сейчас учреждения среднего профессионального образования готовят программное обеспечение и обучают ответственных секретарей приемных комиссий. В этом году предусмотрено 6422 бюджетных места. На очную форму обучения на бюджетные места прием ведется до 15 августа, а для специальностей со вступительными испытаниями до 10 августа. В этом году документы будут приниматься до 25 августа. У кого творческие испытания, внутренние нормативы, то до 15 августа. Зачисление до 31 августа. Если будут свободные места, то до 25 ноября могут образовательные учреждения принимать еще заявления. К другим темам лучшие практики в предпринимательской сфере, а также пути стабилизации экономической ситуации в регионах Дальнего Востока обсудили участники Ленского клуба. По мнению эксперта из агентства по привлечению инвестиций и поддержке экспорта Тараса Попова, значительных изменений в структуре валового регионального продукта регионов ДВФО в результате пандемии не произошло. Ожидается, что добыча полезных ископаемых по-прежнему будет составлять более трети ВРП макрорегиона. В меньшей степени пострадали лесная отрасль и сельское хозяйство, значительно сферы туризма, логистики и медицины. Эксперт Национального института системных исследований и проблем предпринимательства Анна Никитченко обратила внимание на то, что пандемия изменила отношение населения к онлайн-продуктам. Их больше не считают чем-то ненастоящим или ненужным. Новые национальные стандарты по летнему содержанию автодорог разработали в России. Новый ГОСТ устанавливает 3 уровня обслуживания для трасс – допустимый, средний и высокий. Наиболее жесткие требования будут установлены для высоких уровней. Например, здесь не допускается снижение скорости движения машин относительно значений, разрешенных ПДД. При среднем и допустимом уровнях это возможно, но эксплуатант дороги не может вводить временные ограничения или полностью прекращать движение. Самые жесткие требования коснутся автомагистралей и скоростных трасс. Их будут обязаны чинить и исправлять прочие нарушения в срок от 1 до 7 дней. По другим категориям дорог на это отводится до 2 недель. Кроме того, будут установлены строгие стандарты для дорожных знаков, растительности, рекламных конструкций, а также для всех конструктивных элементов дорог. В Чульмане задержали мужчин, похищавших топливо на промышленном предприятии. Полицейские задержали организованную группу в момент совершения преступления. Мужчины на территории производственной базы переливали дизельное топливо из вахтового автобуса. При осмотре места происшествия правоохранители изъяли 2000-литровые емкости и 3 бочки по 200 литров. Стоимость похищенного топлива составила 70 тысяч рублей. В отношении 5 фигурантов возбуждено уголовное дело по части 4 статьи 160 Уголовного кодекса Российской Федерации. Санкциями данной части статьи предусмотрено наказание в виде лишения свободы на срок до 10 лет. 4 граждан водворены в изолятор временного содержания, 1 находится под подпиской о невыезде и надлежащем поведении. Более 40 сотрудников подразделений Алроса и дочерних обществ потеряли работу из-за пьянства и других вредных привычек. И это за неполный 2020 год. Подробности смотрите в следующем сюжете. Пьяному, как говорится, море по колено. А вот привычные обязанности этому водителю из Красноярска в один из дней оказались не по плечу. Будучи под шофе, перевернул экскаватор. Дело было на Олимпиадинском ГОКе. Мирнинские коллеги недалеко ушли. В прошлом году у нас были такие факты в компании, удручающие, как, допустим, машинист выпивший и переворачивает экскаватор. Ремонт экскаватора, там, кабины, там, 1,5 миллиона рублей.
ну, плюс 1,5 месяца доставки, плюс полмесяца работы. И вот можно посчитать, сколько убытков как бы принес выпитый стаканчик. С 2020 года в «Алрос» работает антиалкогольная политика. Она теперь будет постоянно. Это не временная мера. Пока люди привыкают, инцидентов меньше не стало. В Айхальском комбинате за предыдущие 9 месяцев в состоянии алкогольного и наркотического опьянения на работу пришли 135 человек. 20 из них уволили. Коллективный случай употребления наркотиков случился в мае. Тогда задержали сразу 3 одурманенных водителей. Опыт работы их не спас. В трудовой теперь статья. Изменились подходы к наказанию за нарушение алкогольной политики. Если раньше работники, как правило, отделывались дисциплинарной ответственностью, ну, чаще всего выговоры с лишением премиальной части заработка, то сейчас идет неукоснительное увольнение вне зависимости от занимаемой должности, от стажа работника, от наличия у него каких-то заслуг. С такой отметкой в трудовой книжке будет сложно устроиться дальше на работу. Роковая запись характеризует работника как ненадежного. Пьяный – это опасность не только для него, но и для окружающих. Часто такие сотрудники приходят на работу с характерным запахом. Коллеги, конечно, недовольны. Отношение отрицательное, потому что в таком состоянии он может нарушить безопасность по работе, влезть куда-нибудь. Опять же, потом несчастные случаи. Работаю уже 25 лет почти в автобазе. Такого не замечал. Ну, человек с похмелья, это перегар, неприятно это ощущать. И опять же, у него дисбаланс мозга происходит. Если на линии он будет, аварию какую-нибудь или кого-нибудь задавит, это же не серьезно. В подразделениях компании ужесточили контроль за дружбу с алкоголем. Теперь им светит не только предсменный осмотр. Любому в течение рабочего дня могут сделать экспресс-тест. Коснется политика и офисных работников, геологов и вахтовиков. Такие меры снизят несчастные случаи на производстве. Альбина Шарафединова, Дмитрий Храмкин, телеканал «Алмазный край». К этой минуте у меня пока вся информация. Еще больше новостей на наших официальных сайтах як24.ру и nvk-online.ru. Не переключайтесь.